Да. Вот профилактика– это же не просто что-то приклеить. Это защита родной подошвы, чтобы она не стерлась. А набойка– это просто замена той части каблука, которая снашивается быстрее. Понимая цель, легче задавать вопросы. И какие вопросы тут помогут? Услышали рекомендацию? Спросите, а почему вы считаете, что это нужно вот прямо сейчас? Или это набойка-профилактика, а насколько прослужит примерно, если я хожу как обычно? Если что-то для новой обуви предлагают, а вот оригинальный материал, он какой? Почему ему нужна защита, если он еще не изношен? Такие вопросы помогают отсечь лишнее.